Доброе время суток. Сейчас я покажу, как наносится декоративная штукатурка. Называется она камушковая. Если вы захотите заказать себе хороших специалистов, звоните в телефон России. Плюс 7. Как там? Короче, 8 910 526 9903. Зовут меня Евгений. Звоните желательно в вечернее время, где-то с 19 до 21 часа. Эта штукатурка называется камушка. Визит, но в принципе можно использовать любую другую фирму. Это я наношу сейчас, а потом буду запирать. Сразу хочу попросить, если вы видео будете комментировать, не пишите плохие комментарии, потому что я вас буду сразу, как это называется, не знаю, банить. В общем, в бане. Если хотите написать комментарий, напишите хороший. Если не хотите писать хороший, просто не пишите. Потому что критиковать оно легко, а самому взять сделать, я думаю, никак не. Хотя кажется легко. В принципе, у меня опыт 2000 года. То начнут так писать, то вниз летит, то еще что-то. Насмотрится видео и начинает. Кто-то может написать футболка, надо чистить футболка здесь, да, не мог. Находиться дома, я бы одел чистую футболку. А вот теперь затираю. Ладно, что-то у меня сегодня настроение не самое лучшее. В принципе, было хорошее, но просто вспомнил про критиков. У меня сразу настроение немножко поменялось в худшую сторону. Ну ничего. За хорошие комментарии сразу спасибо. Можете, если у вас друзья хотят, допустим, утеплить дом или нанести просто декоративную штукатурку, пожалуйста, можете смело на меня ссылаться. Я вас не подведу. Затирается просто. Первого раза может, конечно, у вас не получиться, но я думаю, если потренируетесь, получится. Уголок я эту сторону только что нанес, и угол формируем сразу. Вот эти движения, то я просто молочко убираю. Молочко — это то вещество, в котором находится камушек. Штукатурка называется декоративная камушковая. То есть камушек находится в молочке. Вообще у меня много видео есть. Хотите, подпишитесь на мой канал. Там и нанесение штукатурки, и утепление фасадов. Смотрите, учитесь, кто не умеет, кто умеет. Если вы умеете, пожалуйста,
Не критикуйте в негативном ключе. Особенно это конкурентов касается. Ну все, а теперь дальше точно так же наносим. Если вы раньше поклевали, постарайтесь лучше использовать во время работы кельму, потому что все шпатлевщики, они любят шпатель 10 использовать, но с ним, вот когда летом работаешь, вам станет понятно, что тут постоянно нужно с ведра со стенок где-то собирать, тогда он не пересыхает. А 10 шпателем оно не так удобно собирать, поэтому, а если немножко пересохнет штукатурка, потом она начинает царапать общий рисунок. В общем, друзья, так, ладно, еще закончу. Можно шпателем наносить, но меня как научили сразу на фильме, где я практиковался. Больше не хочу переучиться. Вижу, что марлой, то есть железной теркой, наносить гораздо лучше и легче. Кто-то захочет обязательно поспорить. Я не спорю ни с кем. Кем хотите, с тем наносите. Все, теперь нанесли. Теперь убираем лишнее молочко. И как бы делаем такой первую затирку. А потом по второму разу перетираем уже как бы на чистовую. То есть первый раз как бы на цветовую затираем. Кстати, если хотите, можете полностью заказывать камин. Меня снимаешь, а то... Ну все. И, друзья, пожалуйста, не обижайтесь, что качество не идеально, потому что был бы я оператор телевидения, я бы снимал немножко другие ролики, по-рабоче-крестьянски. Не могу вам показать суть. Показать только упаковку. Уголок формировать обязательно необходимо, потому что значит здесь потом висят такие, как бы мы их называем по-простому сопли. Когда аккуратно к этому делу подходить, то уголок получается ровненький. Ну все, наверное. Сейчас телефончик еще раз скажу. Телефон России, Калужская область. 8 910 526
9903. Зовут меня Евгений. Спасибо за внимание. Смотрите видео, подписывайтесь на канал. И пишите хорошую критику. Все, спасибо.